Прогулки в закону добавить дальше Оксана Нет. Это переименование улиц. Хочу сразу предупредить, что от того, что вы сейчас будете кричать, что какие-то люди не хотят переименовывать свои улицы, ничего не поменяется. Потому что у нас есть закон Украины, который гласит о том, что улицы переименуются, если не нами, депутатами пересадочные рады, это переименуется районом, либо областью, либо в судебном порядке. То есть улицы в данном случае все равно будут переименованы. У нас было проведено громадское слушание. все депутаты по улицам отработали, назвы были. если кто-то кому-то интересно, можно прийти ко мне ознакомиться. У меня есть полностью пакет документов по громадским слуханиям. И сейчас будем, наверное, голосовать по каждой улице, да? Каждый пакетом... Я хочу еще добавить словам Оксаны Степановны, я вас Давайте. прошу, пожалуйста, и донесите это до людей. То, что сейчас произойдет переименование и затверждение, это не значит, что улицы закрепляют... Жень, да? закрепляют за собой это название с сегодняшнего дня мы не будем их вносить в реестр для нового года то есть будет сохраняться еще то название старое и есть возможность изменять еще эти названия если кого-то они будут все таки не устраивать в большинстве изменять а, жителей изменять это нужно опять проводить информации слуханья а инициаторам можно да, дослушать? инициаторам должна быть в количестве 50% плюс 1. Это как сейчас, вы реально соберете соберё это количество людей? Ну а то, а что ты сейчас собрала, ты реально собрала 50%? Я не должна собирать 50% ну, так, и вы сейчас. И мы точно так же не собрали ты, поэтому... Татьяна Николаевна, в чем Вопрос в чем? Она светлая, в чем вопрос, Татьяна Николаевна? Вносите, сейчас она будет зачитывать, вносите. Так она не зачитала. Я говорю о том, что улица названия не будет закреплено и возможность будет поменять до Нового года. Оксана Степановна, зачитайте, пожалуйста, все список. Для тех, кто спешит. Улица Карнавас, Соборная, Славы Черноморская, Комсомольская, Затышна, Крупска, Вишнева, Роза Люксембург, Ольгиевска, Семашко, Олександрівська, Кирова, Європейська, Ленина, Центральна, Піонерська, Лазурна, Пробулок Піонерський, Лазурный, Мизыкевича, кстати, здесь два мнения, либо станционное, либо магистральное мнение, людей разделились 50 на 50. Калинина, Заричня, Черняховского, Лугова. Можна я закажу?

ну потому что можем... откуда вот эти. А все так задают вопрос мне. Вы... И я скажу, переименуйте, пожалуйста. Ну, что касается Светлого, честно. Я не по Можно за Симашкой договорить. Я хочу спросить по центральной. Почему я А там обсуждение. Говорили, там предлагали, поняли. Можно я не знаю, чтобы ви понимали, що такое громадские слухания. Это рішення людей. Мы должны к этому Как это отличие людей, если мы не переименовываем в улице, а кто-то приедет и все равно их переименует? Какое это же мнение людей? Нас вчера, мы сейчас говорим за улицу Кларцевскую. Нас вчера Нет, я больше не говорю, я не забыл В любом случае, до Нового года можно будет изменить, если кому-то что-то не нет. Если вы будете проводить информацию, то вы будете его инициатором. Объясняю, почему вот так это уже будет делаться. Потому что сейчас может 5 человек прийти со 100 проживающих. Не, мы так хотим. 10 прийти, нет, мы так хотим. Поэтому 50 плюс 1. Ну, извините, я не пойму, для чего это случилось. Вот, допустим, мы не принимаем это решение. Но, не после, не я порешай, не ну, кто-то сверху придет и не именует все равно. По решению Ну и все. Так а что это, да, смысл в этой игре? Я еще а Все, в... изменения по... Сергей Владимирович, вы задали вопрос не по той улице, на которой депутат. вот у вас, Сергей одна улица на двоих, Мизакевича. Какая она будет? Она была Станционная еще Сейчас какая она будет? Сделать. Давайте будем иметь просто элементарно уже игру тяжело кричать. Значит, я бы с вами согласен. Предложил меня два варианта. Санкционная или магистральная. У меня люди больше склонились к Вы кто этим уверен? Мне нравится и то, и другое. И я за своих избирателей могу вам сказать точно, что санкционное тоже на пользу. Ни ПНЦ, ничего. Не Ни магистральная санкционная. Все, принято. Была... Принято. А симашка светлая. Принято. Ставим на голосование. Ставим на голосование. Кто за? Кто против? Кто против? Кто воздержался? Принято.